Шановные коллеги, мы начинаем работу уряда. Прошу уваги. Мы взяли на себе на себе ответственность за стан справ у державы. В найтяжчий период, в наитящей ситуации. Криза продолжается. Про рівень управления краиной и куда ведено до межи можно расповедать и богато. Але на виду лишь один маленький приклад. Основной службовый автомобиль премьер-министра выявился неисправным. Маленький приклад. Машина премьер-министра. Який порядок может быть и в Украине, кого и премьер-министр неисправный службой автомобиль. Я подсукавился. А на чему же она пересувалась? Выявляется на особистой машине, хотя ни в декларации, ни в палках звернях до да людей Тимошенко не сгадывала, шумает мает особистый бронированный броневанный Мерседес. Топ-то в тему слова расходились со справами. Тому зараз мы забавязаны повернуть народу честно и ответственно владу, стабилизовать ситуацию, вывести страну на стейкий розвиток, обеспечить проведение структурных реформ для новой якости жития в Украине. На видмину и попередников у нас для цього действительно есть команда профессионалов. Клюеву не потребно пояснивать, как работает завод. А Сауте, как орать поле, Семеноженку, как организовать работу науковых коллективов. А Колеснику, как створювати спортивную инфраструктуру. Тому часу на раскачку немає. Перед нами стоят невидкладные завдания. За ступенем першочерговости я сформулю их так. Первое через несколько через дней начнут танаты снеги. И хотя час бездарно сморнована, треба негайно готовить технику, будивельные материалы, мобилизовать людей и начинать противостоять повини. И тут Шуфрич головой відповідає, чтобы жодна людина не постраждала и, не дай Бог, не загинула. Другое. Весняно-полевые работы почнутся за личенные дни. Слоута, Пресижнюк, разом с Ярошенком, мают жить и всех необходимых заходов, чтобы работы пришли без затримок. Третье. Нас не может не турбовать и нестабильность, а мы повинны в нашей краине обеспечить чистые цены, цены и их стабильность. За это персонально отвечает Тегибко. Разом с министерствами, антимонопольным комитетом, та взаимодействии с НБУ, он повинен Терминов в из для ценовой стабилизации. Далее. Нас дуже турбует ситуация в палевно-энергетическом комплексе. Мы маем высокие цены на энергоэнергоси, спад видобутку вугілля. Отже. Витклюева, Бойка, Ященко – Вымогаю конкретных заходов, чтобы выправить стан справ. За два стания раки житлово-коммунальное господарство доведено до полного занепаду. Наши места и села це комфортное середовище для життя, а иногда полигоны для выпробований на выживание. До речи Тихонов, Тернополь, Погряз сметя. Шлихи разбиты, сметя не вывозят. Шлихи разбитые, не вывозятся. Темные в улице, а горячая -то холодная вода в квартирах, як роскиш. Навіть Киев цей зимы нагадывал блокадное место. Це ганьба для европейской столицы. Доручаю Тихонову, Попову, Яцубе, зробите все, чтоб зараз люди побачили змена на краще. И в первую очередь, в субботу, я особисто проведу нараду с Киевской Державной Администрацией. Нам потребно выучить стан справ, разобраться, кого необходимо покарать и как выправить ситуацию. Жилюгидный стан медицины. Доручаю Семеноженко, Мытнику, Ярошенко, еще дня тримать и покращен покращения медичного обслуживания людей а тем больше рятувание их життя на постоянном особистом контроле. Я перерахував лишь кричущие проблемы, которые має решить уряд. А вы главное, передумал подавания кризы, стабилизация ситуации в экономике. И какие тут ключевые моменты? Будивництво и розвиток внутреннего рынка, все усилия мы повинны зосередити на поживавление поживчивого попыта и ведновление будивильного конвейера. Тигибка, Тихонов, Ярошенко, Цушко, на вас лежит персональная ответственность за то, чтобы швидке и грамотное выкрестание этих важелев подъема экономики дало нам відчутный эффект. Стабилизация розвитку промышленности, мы не будем, как попередники, тишить и себя и обманывать и людей по сравнению с попередним провальным роком. Мы будем поревнивать и с докризовым периодом экономического взросления. Вот же падение на 15% означает, что наступные два роки ветчизняная промысловость повинна надоуживать, втрачено темпами по 7-8% в щароку. Если мы это сделаем, То вже в 2012 році не тільки повернемо втрачене, а й зможемо стабілізувати розвиток. І останнє, шановні колеги. На нас покладена величезна відповідальність за країну, і люди очікують від нас рішучих дій. Ми цю відповідальність на себе прийняли. Або наш уряд увійде в історію як уряд реформаторів. Що вивів Україну з кризи, як уряд якого почалась нова якість життя на Україні, або ми безславно підемо, підемо, як багато наших попередників. Кожен міністр має розуміти, що він запам'ятається або як ефективний менеджер і реформатор відповідній галузі, або як кажуть, замість борозни залишить пілюку. Подумайте, что слова забываются, а справы завышаются. Дякую за участь, за увагу.